звание сержант, должность командира отделения охраны. 11-й зенитно-ракетный полк базируется, базировался в Шепеток и город Шепеток. А сейчас на данный момент ты в каком подразделении находился? Ты прикомандирован, тебя перевели? Нет. Э, э, на данный момент я находился 159 й отдельная механизированная бюро. У нас было два бывших заключенных, они пару дней подряд говорили, что надо уходить, надо уходить, собрали продукты, собрали э, шоколадки от рации, рации две штуки были новые, а они втроем там сидели в другой части блиндажа, за что, за что они там говорили, я не знаю, но они как-то этого молодого, которому 31, и он не сидел. Уломали, тот тоже не хотел уходить. Утром я встал, я увидел Ганса, этому 131, я вылез с норы на выходе. Уже в Яру видел, как он поднимался, а те уже ушли вперед. Оставили меня без провизии, без энергии. И в тот же день я собрал рюкзачок, все такое необходимое, спустился в Яр у нас. Там такая норка на одного. Я просидел целый день в Яру, потом все утихло, эти обстрелы, все такое, я назад вернулся на позицию, увидел, что позиция целая. А ты как сам попал в Я так же сам оставил все на позиции и пошел, я знал приблизительно, где наши позиции. Ну, шел, пока мог, на наши позиции не попал. Нет, на последнюю попал позицию, но там никого не было. Ну так как вещи побросаны, видно, что позиция разобрана. Ну, скидами там разобрали ее. Эта позиция была рубена. Рубен и Гуня, они шли к вам сдаваться. Мне видео показывали. И что наши их за 200 или бабы яги. Я по этих следах пошел, я уже не вернулся на свою позицию, думаю, что будет, то будет. Я пошел по этих следах, и ваши парни меня быстрее нашли. Где нашли? Ну, они дальше трошки, они дальше трохи стояли, тоже у них норка такая была. Я до их норки подошел, до них попросился в норку. І вони мене прийняли. Я там переночував в норці разом з ними. І з одним позивний в нього ланцет. В понеділок утром, так і ми пішли вже далі сюди до вас. Спокійно все було маленько? Да, так, все нормально, напоїли. Разом поужинали з ними. Ну і на цих позиціях непогано обращали зі мною. Тебе везде все нормально просить. Да, все нормально. Сигареты давали, давали каву, давали перекусить. То есть по отношению к тебе никто пока не Нет, нет, нет. Все нормально. На самом деле, может, вам говорят, что там русские там уроды там Хотя Нам... Такого не доводят, нам не довели, если ваши хлопцы мне не сказали, что наши за 200 рубена и гуню. Я тебе могу видео Мені показували показывал да, хлопцы.